В нас такого рая убывания, на да, явное сегодня. А учитывайте, какие неуемные отчасти, чисто неуемные отчасти, закрытые в доски, больших На сегодня это действительно там сотни тысяч упаковок, которые закрываемся на час, просто для выдачи на период часа. Для, для исчения... это, это, это на основе региональности. Фактично вы бываете взаимодействия территориальных даже кинспекции из закладыван даже инспекции. Смотрите, мне, я еще раз процедурно хочу понять. Вы бери, привезли независимо там даже одну, десять пачек, сто. кто вам говорит, сколько нужно сдать на такой яркости, или вы лекарства не даете, даете только документы. Я хочу сказать, что мы подаем обращение к вышепринимательным аппаратам, передаем социальную инспекцию. Тем, что пришел в круг, мы просим осуществить возможность выхода на рынок. Приходит представитель инспекции, через сколько приходит? Неизвестно. Сегодня нет. так уж <vivewl> <t polls> <replied> на соответствие его нормативным документам. Это нормально. Какие? Может быть, у нас есть документы, которые мы получаем при регистрации лекарственного средства. Нет. Yes. Фактически проверяется соответствие этим документам. И после этого принимается решение. Может этот товар выйти на рынок или нет. Потому что, Опять же, вот эти все сроки, эти сроки. То есть они... не изымается никуда, ни в какую лабораторию, Если не в лекарство. Если принимается решение о том, что по каким-то причинам товар не соответствует Хотя фактически, в принципе, уже орган Минздрава, он подтверждает о том, что препарат соответствует качеству, выдан документ, регистрационное удостоверение, это уже полное право выхода на рынок. Uh -huh. То есть, если каким-то образом не подтверждается, по каким-то критериям, которые на самом деле тоже непонятны, не, не подтверждается, принимается решение о том, Значит, сразу что... Запишите, пожалуйста, протокол, что мы должны подготовить на совещание. Второй э, момент. Они не, же ошибаются, не ошибаются, они живут. И, и да. Значит, дальше. Если мы получили да. дальше предмет, когда мы получаем решение, то препарат по каким-то причинам не может выйти на рынок, то есть мы ожидаем какую-то официальную бумагу инфекцией, после этого дается распоряжение. Тот территориальный орган инспекции ну, после после. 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 получаем эту бумагу и сидим и все, когда территориальный орган инспекции придет а и отберет образцы. Когда это произойдет, с кем это будет сделано, у нас нет Хорошо, отобрал он образцы. Дальше, дальше. Отобрал образцы и отводит свою лабораторию, которая должна провести образцы. Какая, какие это лаборатории? Значит, это уже сколько это стоит? Стоит это в среднем от 5 до 8 гривен. Причем это за да, партию, за да, одну да. серию. Тарифы эти не утверждены. Каждый раз это аварии. То есть не существует утвержденных тарифов, которые были четко определены, например, за проведение там контроля там, качества жидкости.